Вкусного всем! С конца 19 века ангелы на конях или устрицы в беконе – традиционная закуска в Британии, США и Германии. Говорят, ее обожал последний германский император. Закуска из народной английской кухни, когда устрицы еще не были деликатесом. Устрицу берем носиком к себе. Там, где у вас средний палец, ножом вгрызаемся между створок. А затем, двигая им под верхней крышкой ракушки, перерезаем ножку, которая она крепится. И открываем. Сливаем внутренний сок из раковины и подрезав ножку крепежа к нижней крышке, сбрасываем мясо в емкость. Так чистим дюжину устриц. Чуть меньше щепотки соли добавим. Бекон еще добавит соли и немного черного молотого перца. Пол стакана вина плюс зубчик чеснока, нарезанный круг. Будем мариновать 15-20 минут. Хотя маринование в вине вовсе не обязательная манипуляция обычно, но так будет вкуснее. А пока маринуются устрицы, подготовим бекон. Обжарим его 3-5 минут на небольшом огне, не доводя до хруста, но доведя до полуготовности. Дело в том, что когда мы будем все это запекать, устрицы могут пережариться, пока бекон полностью станет хрустящим поэтому желательно его поджарить предварительно. Затем процедура оборачивания мяса устрицы в бекон. У меня довольно узкий бекон, будь он пошире, было бы проще. Завернули устрицу в бекон, закололи зубочисткой и так все 12 кусочков. Устрицы небольшие, в общем это не сложно. Если у вас крупные, просто разрежьте их пополам. В это же время прогреваем духовку до 200 градусов. Выкладываем рулетики на решетку, подставив под нее поддон для стекания жира и жидкости из устриц. Запекать 6-10 минут при 200 градусах. Почему такой разбег? Вам необходимо сделать бекон хрустящим, а устрицы должны быть еще сочными и нежными. Контраст консистенции важен для этой закуски. Подавать практически сразу, по крайней мере пока закуска теплая. Очень часто подают на поджаренных кусочках тостов, в идеале перед жаркой сдобренных сливочным маслом. Довольно быстро, очень просто, а если не мариновать в вине, то и ингредиентов немного. Тогда, правда, лучше сбрызнуть их лимонным соком перед подачей. Рождество в английском стиле в гости к вам в виде их традиционной закуски. Праздничного настроения! А вам спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!